Нормально. Уже встречаем гостей. Уже есть люди, которые пытаются заехать в Запорожскую область, и в город пытаются заехать на микроавтобусах. Везут гостей к нам, пытаемся предотвратить. На данную ночь 4 были буса остановлены с молодыми людьми. Частные это не рейсовые, не на маршрутах, а частные автобусы, которые везли людей молодых. Женщин не было, детей не было. Просто молодые люди с 25 и более лет. Там места, да? Сотрудники милиции, которые должны этим заниматься, они ведут себя, ну... Я не могу сейчас нормально подобрать слово и назвать, как они себя ведут. То они не ничего не делают. Они ничего. Я не знаю, кто им дает. Им же дает руководство команду, как они должны себя вести. А они ничего не делают. Сотрудники АИ даже не могут нормально досмотреть машину, документы проверить. Вот есть провоцируют люди. Мы говорим, остановите, пожалуйста, машину, досмотрите. Сотрудник милиции, он берет документы, он начинает заикаться. Он даже представиться по форме не может. О чем можно разговаривать с сотрудниками милиции? С нашей стороны доверия им никакого нет. То есть самооборона здесь ночью была сама. Да. Мы здесь вот находимся третьи сутки, уже четвертые сутки. Мы сами здесь. Ходим. вы остановили автобус, который вез молодых людей. Что вы сделали? Не мы останавливали. Да. В эту ночь были а, сотрудники. А, были. До этого их не было. А в эту ночь, да, они Но были. Вы их вернули или попустили? Нет, мы не, не имеем а права. А мы что исходим, сделала? да, мы исходим из позиции сотрудника милиции.